Всем привет, вы на канале Даша Админка. И сегодня я решила снять видео. Сегодня я на речке. Смотрите, как тут красиво. И для тех, кто живет сегодня в городе, кому сегодня скучно, нечего делать, я решила сегодня подарить хорошее настроение. Приятного просмотра. Всем привет! И это продолжение, как я отдыхаю. Это канал Даша Админка. Правда, все тут состоит в одном видео, но я не знала, что я буду делать два видео. Но мне пришлось для этого видео, потому что так хорошо, море такое теплое. Это канал Даша Админка. Не забывайте подписываться, ставить лайк и колокольчик. Ну а мы просто начинаем показывать море, ничего особенного нет. Просто такой красивый город, на канал Даши и на канал Настя Рыжая. Это круто, видео просто показываю море набережную, очень круто. Ну, надеюсь, что вам понравилось с речкой. Так что не забывайте подписываться, потому что я везде ездил, и природа очень красивая. Что-нибудь поехали. И, кстати, там две концовки, то есть я скажу сейчас пока, и тогда было пока. Так что поехали. Админка. Надеюсь, что вам понравилось сегодняшнее видео про природу. Всем пока, всем хорошего летнего настроения.